Светлана Макарова-Гриценко. Сторона родная. Здесь даль небес знакома мне до боли, а солнце и румяней, и нежней. Отцовское здесь колосится поле, и здесь могила матери моей. В саманной хате с камышовой крышей мой первый шаг, улыбка, хлеб в руке. Напев заветный мною здесь услышан на самом добром русском языке. И здесь, волненье больше не скрывая, я в церковь, где крестили втихаря, вхожу. И сторона родная по-матерински смотрит на меня.